В общем, мы приехали в Тбилиси, поставили вещи в отеле, потом расскажу, как это все было. А сейчас мы на площади Свободы. И направляемся в какую-нибудь кафешку хотя бы попить кофе. Потому что мы ехали всю ночь, устали. Даже не смогли принять душ толком. Сразу поехали в город. По сути, мы в его самом сердце. Площадь Свободы. Ну, будем вот до 2 часов гулять. Пока нас не разрешат заселиться.